Вспомним всех поименно, горем вспомним своим. Это нужно не мертвым, это надо живым. Великая Отечественная война никогда не перестанет волновать людей, терзая старые раны. Ведь ее не хотели те, кто погиб тогда, не думая о том, что не увидит больше ни солнца, ни детей, ни своего дома. В нашей стране нет ни одной семьи, которой бы не коснулась война. Моя не исключение. Я расскажу про одного солдата, про солдата нашей семьи. Мой прадедушка Колеченко Александр Андреевич родился 16 февраля 1926 года в деревне Новоселки Минской области БССР. Во время оккупации Белоруссии немецкими захватчиками он находился на оккупированной территории. После освобождения родной деревни в июне 1944 году он был призван в ряды Красной армии в стрелковый полк в качестве курсанта. Этот полк входил в состав 11-й гвардейской армии 3-го Белорусского фронта. С июля 1944 года в качестве уже снайпера находился на фронте. Мой прадедушка принимал участие в освобождении Белоруссии, а 18 октября 1944 года совершил героический подвиг, за что был награжден Орденом Славы 3-й степени. 22 октября получил двойное осколочное ранение в колено и шею. После ранения проходил службу в истребительной авиационной дивизии 28-го гвардейского истребительного авиационного полка, где был прикомандирован к отделу контрразведки СМЕРШ. Нес караульную службу и участвовал во всех проводимых операциях по изъятию преступного элемента. За смелость и находчивость в выполнении боевых заданий командования он был награжден медалью за боевые заслуги. Позже был награжден медалями за взятие Кёнигсберга и за победу над Германией. В наградном листе к Ордену Славы 3-й степени указано: обладая личной храбростью и выдержкой, все время выдвигаясь вперед, умело выбирая позиции и маскируясь, нанес противнику большой урон в живой силе. 18 октября 1944 года он убил 2 немецких пулеметчиков, которые из пулеметов вели огонь по нашей пехоте, мешая продвигаться вперед, 2 немецких офицеров и 9 солдат. После победы он продолжал служить в 130-й истребительной авиационной дивизии. Так как прадед хорошо разбирался в технике, до войны закончил 7-летку с отличием. В этой дивизии он служил авиамотористом. Воинская часть базировалась в районе Кёнигсберга. У нас есть фотографии, подтверждающие, что он был в городе Гроздершхайм, Донское, и месте Зидлунг, Чкаловск. В августе 1948 года дивизию перевели на аэродром в Мигалово возле города Калинина.
В составе этой дивизии в 1950-х годах он принимал участие в военных действиях в Корее. До отправки в правительственную командировку в Китай мой прадедушка в Калинине познакомился со своей будущей женой Елизаветой Александровной. После возвращения из Китая он был демобилизован, и дедушка с бабушкой поженились и переехали на родину прадеда, в Белоруссию, где они и прожили свою жизнь. Наш герой умер в июле 1999 года. В каком звании он воевал в стрелковой дивизии, я не знаю. Возможно, рядовой. А уволен в запас в сержантском составе. В послевоенные годы он награждался медалями к юбилейным датам, посвященным победе в Великой Отечественной войне. А к 40-летию Победы был награжден орденом Отечественной войны первой степени. Я очень горжусь тем, что являюсь правнучкой такого храброго солдата. Никто не забыт, ничто не забыто.